Идем. Потапушка, пошли. Потап. Пошли. На, идем. Потап. Идем. Потапушка. Ну, конечно. Под машину. Ну, Потап. Потап, пойдем. Идем. Нет, Ищи грибы, ищи. он сейчас ищет, куда скрыться. Потап, не в красоту идем. Он Что сибирский. является? У него красота. Деревья, тайга. Давай, давай, Потап, грибочки. Вот они, грибочки нашел. Вот молодец. Только мимо пошли. Так, Потап, ну не хочу. Здорово. Давай сюда. Вот, спасибо, Потап. Ну, иди. Сти, под ветками. Пойдем, Потап. Шли. Не-не-не, Нет, туда, Потап, не надо. пожалуйста. Потап, Идём пойдем сюда. к воде. Идем, идем, идем. Не пойдешь к воде, Потап? Мы с ним полюбовались Да я видел. на волны. Потапушка куда так Даже вытянул себя ногу. неплохо вел. Как тебе море, Потапушка? Хочешь купаться? Подожди. Так, ладно, я разжигать буду. Мусор оставлен не нами. Так не делайте. Потапушка. Ну, идем погреемся. Ну посмотри в кадр, идем к костру ближе. Потап. Потап. Сурское водохранилище. Бери. Потапушка. Ешь сосиску. Ешь сосиску. Вылази из своего домика. Сидит окаянный. Потап, сосиску. На, кс-кс-кс. Надо было корм взять, чтобы его выманивать. Ну, может быть. Потап, ну ты куда? Он греет жопку.
Ну правильно. Кс-кс-кс. Ну как тебе на природе, Потапушка? На свежем воздухе-то. Потапушка. Приехали. Вот он какой. Дома посмелее, да, Потапушка? Надо, подожди, лапы почистить. Ой. Так, Потап, сейчас мыться. Нет, нет, мыться. Пойдем, пойдем, пойдем. Идем, идем от клещей вычесываться. Скумбрия.